Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:30, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Сказать нечего, все то же самое, такая же жара. Вчера было около 30, сегодня 29, в общем-то то же самое. Жарко, некомфортно, вентиляторы, кондиционер. В общем, все то же самое. Что у нас по обстановке? Обстановка также без изменений. Все то же самое, что было и в предыдущие дни. Ночь была спокойной. Целый день сирена включается. Сегодня частенько. Но больше ничего нигде не слышно. Все в городе работает, все функционирует. Ездят автобусы, троллейбусы. Работает Укрпочта, Новая почта, магазины, рынки и так далее. Продолжая эту тему, хочу сказать, я вам уже рассказывала, что открылась у нас точка выдачи розетки. Так вот, сейчас работает уже эта точка в полную силу, предоставляет услуги выдача онлайн-заказов, примерочная с зеркалом, возврат товара, если не подошел, расчет картой или наличными. А еще можно покупать с витрин, не ожидая доставки. Есть в наличии продукты, крупы, корма для животных, табачные изделия, роутеры, наушники, бытовая химия, товары для красоты и здоровья, футболки, белье, носки. В общем, все такое по мелочи. График работы с 8 до 17. Подробнее информация есть в нашем телеграм-канале. Ссылка на телеграм-канал есть под каждым видео. Кстати, я кое-что заказала из розетки. Заказала сковородку, наконец-то. Там по акции была сковорода. Заказала еще что-то уже, кстати, не помню. Через несколько дней должен товар прийти, и тогда я вам все покажу и расскажу. Сегодня, друзья, закрыла помидоры по-грузински. Замечательный рецепт. Готовятся помидоры несложно, получаются безумно вкусными. Кому интересно, рецепт уже есть на канале. Можете посмотреть предыдущее видео. А еще я сегодня пожарила рыбку в кляре. Как я делала ее, можете посмотреть во второй части видео. Кляр, кстати, очень-очень классный. Он готовится быстро, просто. Кляр луковый. Очень хорошее сочетание к рыбе. Так что рекомендую, приготовьте. На гарнир приготовила рис в мультиварке. Просто рис без ничего. Долго я сегодня, конечно, возилась с помидорами, но не из-за того, что они долго делаются, а из-за того, что то кого-то кормить, то что-то нужно было приготовить, то что-то сделать. Так я с ними провозилась до обеда. Ну а вообще готовятся они очень-очень быстро. А еще мама захотела оладиков. Пожарила оладьи. В общем, как всегда, почти целый день на кухне. Вечером не захожу. Сейчас повернулось солнце, духота. Отдыхаю. А это мой сегодняшний обед под вентилятором. Закрыла помидорчики, жарко. Села. Сейчас холодненький арбузик съем. Это вчера купила пальчики такие. Ну, они почти пресные. Все, отдыхаю. Закрыла помидорчики по-грузински. Сейчас их хорошо укутаю, обязательно. Как минимум сутки они будут стоять под одеялом. Классные. Аромат на всю квартиру. Вы себе не представляете, какой здесь стоит запах. Безумный. Помидорчики замечательные. Так что рекомендую вам. Делаю сегодня рыбку в кляре. Порезала вот такими вот довольно крупными кусочками филе рыбное. У меня пангасиус. Можно филе хейка, какая есть. Посолила немного и поперчила рыбу. Кляр буду делать луковый с майонезом. И делать буду сразу в чаше блендера. Значит, в чашу поместила 2 небольшие луковицы или 1 крупненькую. Добавила яйцо, 1/4 часть или пол чайной ложки соли и 2 столовые ложки майонеза. Сейчас это все нужно измельчить до состояния кашицы.
Всыпаю сюда муку и снова все перемешиваю блендером. Муки мне понадобилось 50-60 грамм. Вот такая консистенция должна быть. Не жидкий, но не слишком густой. Все, кляр готов. Можно никуда не переливать, ничего не делать. Прямо сюда опускать рыбу и жарить на сковородке. Опускаю рыбку в кляр. Вот смотрите, хорошо берется, даже без муки предварительной для рыбы. Выкладываю рыбку в разогретое растительное масло и буду жарить 3-4 минуты с каждой стороны. Огонь ниже среднего. Вот такая красота получается. Смотрите, какая румяная рыбка. Кляр хорошо держится. Очень аппетитный. Это я уже перевернула. Еще сейчас минутки 3 буду жарить с другой стороны. Рыбка готова. Но я хочу ее еще поставить на 2 минутки в микроволновку. Я всегда так делаю. И котлеты ставлю в микроволновку на всякий случай. Хотя 100% уверена, что рыба прожарилась. И сейчас, друзья, кляр. Сейчас я вам... Он сейчас хрустящий. Вот, смотрите, какой. Ну, после микроволновки, конечно же, будет мягкий. Ничего. Все, вот теперь рыбка полностью готова. И можем ее попробовать. Горячая. Уж мне вот это, наверное, остывшая немножко. Беру руками. Хочу показать, какая сочная рыбка остается внутри. Смотрите. Сейчас вилочку возьму. Смотрите. Сочная, сочная. Вкусная. Сейчас кляр попробую. Кляр тоже обалденный. Ну, представьте, друзья, с лучком к рыбке. Пробую. Я прям весь кусок. Очень вкусно. Очень-очень. Надо будет еще хека филе купить. И вот так сделать. Я больше хек люблю. Ну, вообще, берите на заметочку кляр для рыбы. Супер. На сегодня, друзья, все. Новостей больше никаких нет. На данный момент, на эту минуту, в городе все тихо, все спокойно. Нигде ничего не слышно. Всем тишины, мира, добра, скорейшей прохлады и всего самого-самого хорошего. Всем до завтра. Пока-пока.